скажи, пожалуйста, мы туда едем торговать или загорать? Они все необходимы. Я тебе еще вмажу. Ты поднимешь на меня руку? Я тебе еще все это вмажу и разотру. Знаешь что, Игорь, например, без этих двух кремов на пляж вообще соваться нельзя. Ну да, это ж золотая пара. Крем для загара и крем от загара. Игорь, что ты делаешь? Еще драться будем. Игорь, перестань! Не-не, должны начать, крема дорогие. О, а этот пугай сейчас и всех сделает. Это крем для век. Литр? Лена, ты себе размер века представляешь? Ой, Лена, ты хоть ценники отклеивай от этих банок. 400 евро. Он того стоит. Это крем для груди. Вопросов нет. Где грудь для этого крема? Ах, да! Господи, какая же я была слепая! Ну да, сейчас у нас есть крем для век. Ща намажу. Зачем ты это Да, делаешь? Лена, потому что я все понять не могу. Если мы каждый год возим с собой весь этот крематорий, почему, когда сгораю я, ты меня сметаной мажешь? Почему, когда она плачет, я люблю ее еще сильнее? Я люблю тебя Как-то по-своему. с природной белой кожей. Какая есть? На веснушки я люблю твои смотреть без спецэффектов ты. Мне всего дороже. И дешевка. И в стихах тебя я готова спеть, но должен это все терпеть. Я терплю тебя до слез. Это я тебя терплю. Я терплю тебя до слез. После слез люблю. Я люблю